отца! Это смерть! Господа, вы ошибаетесь. Это Колобина. Это моя невеста. Мы с ума сошли. Мы весь вечер ждали событий, и мы дождались. К нам пришла тихая избавительница. Нас посетила смерть. Я не слушаю сказок. Я простой человек. Вы не обманете меня. Это Колобина. Это моя невеста. Господа, наш бедный друг сошел с ума от страха. Он никогда не думал о том, чему мы стремились всю нашу жизнь. Он не измерил глубин и не приготовился встретить последний раз покорно бледную подругу. Простим великодушно простеца! Брат, тебе нельзя оставаться здесь. Ты помешаешь нашей последней вечере. Но прошу, глядись еще раз в ее черты. Ты видишь, как бела ее одежда, и какая бледность в чертах ее. О, она бела, как снега на вершинах. Очи ее отражают зеркальную пустоту. Неужели ты не видишь косы за плечами ее? Разве ты не узнаешь смерти? Я ухожу. Бессмысленный тусклый свет. Живи еще хоть четверть века, все будет так. Исхода нет. Ночь, улица, фонарь, аптека. Бессмысленный тусклый свет. Живи еще хоть четверть века.
повторится все, как в старе. Ночь, ледяная рябь, канала, аптека, улица, фонарь. Аптека, улица, фонарь. Аптека, улица, фонарь. Пьяными, всегда без спутников, одна,
сокровище и ключ поручен. Только мне ты право, пьяное чудовище, я знаю. Ценная миниатюра. Не угодно ли? С одной стороны, изображением блин, а с другой, приятная с дамой в тюнике на земном шаре сидит и над земным шаром скипет в свой держит. Подчиняйтесь, повинуйтесь, и больше ничего. Thank you.
густая вуаль. Медленно проходит она. Небо открылось. Явись! Явись!
молчалива моя. Ты знаешь вино? Звездный напиток слаще вина. Ты любишь меня? Здесь высокая женщина.
черному. Грубые люди! Оставьте меня! Я женщин не видел с тех пор, как пала моя звезда. Понятно мне ваша скука. Я так же, как вы, одинок. Вы, верно, как я, поэт, случайно. Не видели ли вы незнакомку в снегах голубых? Не знаю, здесь многие шли, и очень прискорбно, что вашей не мог я узнать. О, если б видели вы, забыли свою звезду. Не вам говорить о звездах, чересчур легкомысленны вы. И я попросил бы вас в мою профессию нос не совать. Стоит ли плакать об этом? Гораздо глубже горе мое. Я утратил астральный ритм. Я ритм души потерял. Надеюсь, это важнее. Скоро занесет мои свитки. Пала звезда Мария. Милостивые государи и государыни, но снимаю с себя всякую ответственность. Надо мной издеваются. Я писал реальнейшую пьесу, сущность которой считаю своим долгом изложить перед вами в немногих словах. Дело идет о взаимной любви двух юных душ. Им преграждает путь третье лицо, но преграды, наконец, падают, и любящие навеки соединяются законным браком. Я никогда не видел моих героев в шутовское платье! Они без моего ведома разыгрывают какую-то старинную легенду. Я не признаю никаких легенд, никаких мифов и прочих пошлостей, тем более аллегорической игры словами. Неприлично называть косой смерти женскую косу. Это порочит дамское сословие. Милостивые государи и
поверную высь, там, где купол вечерний принял за весь. Там вверху позолотый ветха, отрицает вверху образа. Наше сонное горе стиха, ты безгрешно закрыла глаза. Кто-то темный стоит у колонны и мигает на пару зрачков. Я боюсь тебя, влюбленный. Поняли, значит.
назначение, начертанного здесь круга. Круга! О, как пленительно ваша речь! Раскрячется души моей! О, как много ваши слова говорят моему сердцу! Если это займет. Господа, молчание. Наш прекрасный поэт прочитал прекрасные стихи и, надеюсь, опять о прекрасной даме. Снели и гаснут ступени, ты сказала сама, приду. У входа в сумрак молений я открыл свое сердце. Что скажу я тебе, не знаю, может быть, от счастья умру. Вечернего красное пламя.
Когда вы вошли, наш известный поэт как раз читал нам, читал нам. Простите. Позвольте мне прочесть в другой раз. Я так извиняюсь.
окошко, и вам теперь остается только быть свидетелями счастливого свидания двух любящих душ после долгой разлуки. И если они потратили много сил на преодоление препятствий, то теперь сейчас им только... Только вам остается быть свидетелями счастливого свидания и законного брака навек. Упала ничком, не очень.